Понятно, да? Что это у нас такое? Как вы думаете? Это шпангоуты или корабельные выпуски, да? Вот здесь вот изображены, на каких расстояниях они устанавливаются. Вот этот горизонтальный плюс. Наши, как мы их назовем? Шпангоуты. Шпангоуты врезается вот этот вот горизонтальный. Нет тут конопатки. Ну, во-первых, все доски плотно подгоняются друг к другу. Ну что ж, друзья, мы как будто очутились на машине времени. Мы с вами очутились на палубе Поморского. Андрей Михайлович, слушаем. Вместо рулевого вы видите на рычаге управления двигателем. Мощность у нас двигателя 40 лошадиных сил. Кто там снизу? Никита, что у нас сегодня будет? Виноград! Ничего не закончилось. Никита! Травить палубу. Что такое травить? Отпускать. Отпускать, но не сразу мы, а представляя положение. Травить сколько? Давайте раздаем спиннинга и травим. Травим. Травим, ребята. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Наоборот!